Привет, друзья, с вами айс И сегодня, как вы знаете Или не знаете Но ну, я пою рэп, да Да, я пою рэп И сегодня Я хочу вам Исполнить Один рэп Амси Дони Она называется Борода Может кто-нибудь слышал Такая, как бы начинается Снэп, тэп, туй борода, а Тони топор, стучай города, а нас очень любят нам их ревнуют, газ да что пепкин клуб один да никогда никто не слышал нет ну я вам напомнил и сейчас я буду ее петь если вам понравится вы поставите лайк и можете написать комментарий и напишите как у меня получилось хорошо или плохо договорились ну ладно поехали тату и борода. Тони не та встречает города. Нас очень любит дома и ревнуют господа. Что ППК клуб один? Да никогда. Я смотрю на... На бросать парня идет в мою сторону. Он не носит бороды, но все тусы. Ему не помогли машина и часы. Ее Борода решает вопрос. Жесткий стиль, а не букет рос. У местных кисок там и тост. На микрофоне Тони, уличный пес. Всем реальным пацанам привет. Я уважаю строго натуральный цвет. Я подписал контракт с Бокстар, а не из желе. И лучше бороды для мужчины нет, нет. Бороды, ты себе, да. Если нет то и не Но ты скажешь мне да. И ты скажешь мне да. Тебе сводит с ума моя борода. Ассалам алейкум, алейкум ассалам, шалом всем московским бородачам. Ты читаешь Тору или чтишь Коран, или ты просто небритый русский пацан. Береги свою бороду и носи бороду, и не брей ее. По тупому поводу эстафета принята, борода порыта, что? Я брею тебе красить бороду, или ты не брит, лук по городу. Хочешь дам поносить тебе свою бороду, трем не краска лить. По тупому поводу, уважает как бумеранг. Ишь каждый барода, ты наш брат. И каждая, а если не нарисованная борода. У тебя есть борода, я скажу тебе, да. А? <связывающий> <связывающий> у меня есть борода, скажешь мне, да. И ты скажешь мне, да. Тебя сводит с ума, моя борода. скажешь мне да тебя свалит с ума моя борода дель бара дочи из кресла помолчи. Поколезвие чи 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 сезон. чи сезон дель бара дочи из кресла Пока поколезвея чи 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 а?

Ну, в общем-то, и все. В следующем видео я буду снимать песню Егора Крида «Самая-самая». Ну, и вы, конечно, не забывайте, если вам понравилось это видео, конечно же, ставьте лайки, пишите комментарии, и, конечно же, не забывайте подписываться на мой канал. Всем пока!